Добрый день, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня хочу рассказать, как прошить телефончик Xiaomi Redmi 4 Pro через три точки быстро, без танцев всякими, как говорят, с бубнами на глобальную прошивку 8.1.2 с русским языком. Значит, для начала хочу показать. Я вот буквально несколько минут назад прошил свой телефон. Была вьетнамка 8.1.1. Прошивка сейчас вот, э, стоит уже 8.1.2. Э, стабильная, глобальная, с русским языком. Значит, первое ощущение какие? <coughs> Значит, русский язык был и там, и там, но здесь до конца переведено. И как мне показалось, уже с первых минут, минут пользования э, переключение между рабочими столами и э, включением приложений происходит поплавнее, по чем на той вьетнамке. Значит, рассказываю, как быстро это значит сделать. Значит, для начала заходим на сайт компании Xiaomi, выбираем, значит, вкладку загрузки. Вот, выбираем все модели. Вот, и ищем, значит, по картинкам наш телефон. Обращаю ваше внимание, здесь надо быть очень внимательным, потому что моделей очень много. Тех же Redmi. Redmi A, Redmi X, Redmi Note 4, Redmi 4. Нам нужно именно Redmi 4 Prime этот, или Pro. Вот это наша модель. Нажимаем на нее. Вот здесь также есть несколько прошивок на версию. Тоже здесь надо обратить внимание. Redmi 4 Prime глобальная. То есть это многоязычная. И Redmi 4 China. Китайская, с китайским языком. Там только китайский и английский язык. Нам нужно выбирать Redmi 4 Pro Global. Смотрим, вот она версия нашей прошивки 8.1.2.0. Размер 1,4 гигабайта. Все, значит, нажимаем скачать. Вот идет скачивание. Я уже скачал, значит, вот этот файлик он в архиве находится. Затем, значит, подключаем наш телефон. Именно родным нашим кабелем Который был с этим телефоном Обращаю на это внимание Потому что можем, могут быть нюансы Подключаем Вот И закидываем этот файлик э, в, э, в корень те, нашего телефона Причем надо выбрать здесь Значит внутренний накопитель э, Папочку Download Вот либо создать папочку специально чтобы не путаться под именно под эту прошивочку все значит мы сюда закинули этот файлик сейчас я вам покажу где тут он у меня так это у меня то это это после обновления у меня она архив этот раскрылся и уже как бы его не показывает получается так ну ничего страшного значит закидывайте сюда в корень э, самого устройства вот как файл передался отключаетесь вот затем заходите в папку э, инструменты и здесь будет э, программа обновления называться нажимаете ее вот. И сверху появляются три точки. Здесь есть, значит, меню выбрать, загрузить обновление, настроить, перезагрузить и так далее. То есть вам нужно, значит, второй сверху пункт, выбрать файл прошивки. Нажимаете на него, он заходит э, в корень устройства всего файлов. То есть здесь выбираете, если он в папке download у вас этот файл, выбираете его здесь. Все, нажимаете ОК, и он, значит, предложит, там выскочит меню, э, вы уверены, что надо обновиться, там все ваши данные удаляться и так далее. То есть вы окей, окей. И ждете, значит, э, вся процедура занимает порядка 15 минут, бояться не надо, работает все четко. То есть просто его на этот момент отложите и не нервничайте, и не трогайте, ничего не нажимаете. Все пройдет своим чередом и аппарат обновится. Потом вам надо будет только выбрать русский язык, и, значит, настроить под себя. Не забывайте делать бэкапы. Если вам нужны какие-то данные на телефоне, то, естественно, они удалятся. Все. Процедура заняла порядка 15 минут. Всё, всем доволен, все работает. Также хочу обратить ваше внимание. Вот родная зарядочка, которая была с телефоном. Видите, я ее таким образом переделал на наши евровилки-разъемы. Кому интересно, ссылочка на видео переделки это зарядки будет под видео все всем спасибо всем пока не забываем подписываться на канал